Всем привет! FNAF 5 Sister Location. Играется, игрушки разговаривают онлайн. Так, нет, я канал снимаю. Сегодня у нас будет Рихард. Так. Сейчас видите, этих детей такой хрень всякой. На YouTube снимает сама себя и ее смотрит. Нет, я на канал загружаю. Ну, какой на канал-то на YouTube? Да? Ну. Так. Сколько такой хрень? Он здесь. Тук. Ой, извините. Ну, 17 минут уже прибывает. Надо за Фокси следить. 2-1. Блин, я не смотрела, кто будет. А, ладно. Вот эти ставщики, Ой, извините. где не нужно сидят в этих. Чувак поднял деньги на этом. Ну, там работает. Нет, жена. Россия, Уругвай. Ой. Короче, на Уругвай поставил 3-0. 75 тысяч. Коэффициент какой-то был. А что-то музыка есть? 75 тысяч. Тот же он, да? Странно. Ой, забыла про этого Яндо. Ла-ла-ла-ла. Забываю зарплату получал. Хочу лотерейный билет взять на 1000. Ну, на почту. Квартиру в Москве. Я вижу только на почте. Ой, а что ты так быстро? Что так быстро, Фокси? Потом еще там какие-то там жилищные лотереи. Ну, все, что хотели, то 200 рублей. Теперь очень... Выигрывайте что? Попытать удачу. Ну что, познакомилась с детьми? Да. Сейчас перескажу через минут. Через... Так, минутку. Так, ну, теперь я вам кое-что покажу. Вот так. Смотрите. Это вот мой братик. Ой, фу, братик. Мой дядя. Это Элистинский аэропорт. Это видео я потом буду показывать. Это вот, смотрите, мы в облако залетели. Это облака, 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 облака. И видео, сейчас я посмотрю. Вот, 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 вот. Кстати, это кино показывать вот в этой белой. Вот здесь вот. Видите? Ой. И последний вот, взлетная полоса. Теперь видео с самого начала. Самое первое видео. А, нет, самое первое, наверное.
Ой, там мы как заходим. Вот тут. Мы заходим. Я иду в самолете. Это ты никто не верит. Красивый. И на самолет. Так. Потом уже не будет нельзя ничего. Да, уже. Ой, как эта штука шумит. Самолет. Так, и сразу же следующее. Место свое искать. Это как мы зашли. Доброе утро. Доброе утро. Доброе. Доброе утро. Да, дальше будем идти. У нас 14. А я знаю. А где 14-е? А, это тут один. Ого, а нам далеко. Ой, у меня тут... Опа. Все. Дамы и господа, Ого. мы рады, что вы выбрали авиакомпанию «Азимут» для своего путешествия. Я где-то это уже слышала. Занимайте места, указанные в ваших посадочных талонах. Ручную кладь вы можете разместить на Пятое багажной место. полке или под сиденьем впереди стоящего кресла. Аварийные выходы и проходы должны быть свободны от Пятое. ручной клади. Десять. Бортпроводники окажут вам необходимую помощь в размещении. Вот Благодарим за 14-е. внимание. Теперь нам нужно... Ladies and gentlemen, Так, welcome aboard нам Air куда, Company сюда? Azimut. А вот We are grateful to you for choosing our air company Azimut Окошко. for your journey. Please Окошко keep the красиво indicated in your смотреть. boarding passes. Окошко Emergency пластмассовое. exits and aisles should be clear of Ну, дальше ничего интересного. your hand luggage. Потом, как мы взлетали. Ну вот мы начинаем взлетать. У нас вот идет слет. Что? YouTube. Можно было, кстати, все эти видео просто паузу ставить и все. Ну, ничего страшного. Так. Вот мы уже... Так, из окна не видно. Уже вон как летим красиво. Ну, мы там большое время просто ездили. И вот тут мы уже начинаем взлетать сейчас. Ох, как не хочется взлетать. Я высоты боюсь. все. Ой, все, начинаю взлетать. Невероятной скоростью он летит. Нет, я имею в виду очень быстро. Смотри, мы оторвались. Ай-яй-яй-яй, нет, я боюсь высоты. Видишь, внизу все. Ух ты, красиво, конечно, но я боюсь высоты, буду так наклоняться, когда высоко. Смотри, А, не надо! Так, ой. На облака. Потом вот. Это не знаю что. Ну, это как мы приземлялись, а это... Спускаемся. Спускаемся. Крыло выдвинулось. Вот так вот. Странно. Тут нет. Вот тут спускались. Чего? Блин. Чего? Блин. кто это там разговаривает? Ладно. Всем пока.
и удачи. Скоро будет видео со Степой.